Всем привет, с вами Львини, и это обзор остановочной платформы ZTA. Начинаем! Данная платформа находится в городе Черкасы, и на ней нет электрификации. Само название ZTA расшифровывается как «Завод телеграфной аппаратуры». Платформа может показаться отдаленной и малоиспользуемой. Однако, она пользуется большим спросом, несмотря на свой внешний вид. На первый взгляд может показаться, то что платформа находится где-то в отдалении от города, где-то в частном секторе, на дачном кооперативе или чем-то подобном. Но на самом деле она находится в городе и недалеко ездят троллейбусы. Предлагаю пройтись по этой платформе. Тут довольно часто можно встретить дизель поезда D1. И много различных тепловозов. Конечно, модельный ряд поездов, которые здесь можно встретить, большой. Однако поезда здесь явление нечастое. Хотя все относительно. Вот так выглядит вход на эту платформу. Вот так выглядит старый фонарь на этой платформе. Вот так выглядит общий вид этой платформы. И да, она не просто смещена. Она смещена настолько, что платформы вообще не друг напротив друга на протяжении всей их длины. А вот троллейбус z 9 вот такая она остановочная платформа zta ставьте лайки подписывайтесь на мой канал пишите комментарии смотрите другие мои видео ну а с вами был львини всем удачи всем пока